День добрый, уважаемые панство. Значит, приехал на работу сегодня поздно После обеда в понедельник Начинается новая рабочая неделя Надо было конечно помотаться по своим делам Поэтому Приехал поздно, заскочил походу на рынок Купил Трипот сейчас покажу Ну и дальше, что по что сегодня будем заниматься Буду заниматься, поменяю Это Три тришип. Там еще дальше. В общем, что? Значит, крышка багажника тут у нас не закрывалась. На. Вот так, вот закрыл. Ладно, чтобы не показывать. Все, крышка закрыта. Не поднимается. Идем сюда. Все, открылось. Все, бачок, да, открывается. Значит, что там бывает? Там бывает, разгинается, загинается, это самое, усик, сейчас покажу. Сейчас покажу, открылось. Так. Ни хера не видно все убрать вон а там вот а та фигня блин ну все занято вот это вот она отгинается сюда чи туда чи туда выгинается и не хватает открывать замок что надо делать откидываемся духи откручиваем два болтика из салона замок открывается и все так на ну, это самое не защелкивалась сидуха. тут то есть попадая ремень блин на этот на скобу поэтому у ну, и не защелкивается все дружка пора разработал помазал все в порядок Дальше по триподу значит меняем трипод купил новенький якийсь ну не знаю шрус внутренний лану japan Line. лайн ну, все здесь так вот сейчас поменяю по этим самым по противотуманкам одна открутилась нормально но на ней не этого разъема блин Это разъем я куплять на есть разъем, но не открутилось. А надо это тоже делать. В общем, в общем я кто так. Буду сегодня заниматься Ладно, сам Поставлю сейчас этот самый трипот, трешип этот. Вкину полуось. Ну и погнали дальше. Ну что, подвижку, подвижку двигла, этот воду залыл. Завтра маслицу подолью, ну и будем подкидать аккумулятор, ставить ее на колесо. В общем, пока.